Я запустил сначала God of War, настройки он мне сам выставил средние, то есть я никуда не лез и решил запустить игру. И уже получаю в районе 80 кадров. Я почему-то хочу его сравнивать постоянно с игровым ноутбуком за 80 тысяч рублей, который мне на этих же настройках выдавал 40 кадров. Я решил переключить настройки уже со средних на высокие, и кадры-то и не сильно упали. Получил там, ну, на 10-15 кадров ниже, причем эта игра, в эту игру можно играть вполне себе стабильно и на 35, на 40 кадров, поэтому я переключил настройки на максимальные и получил 50 кадров. И, ребят, дополнительно опять обращаю внимание на график Rain Time, смотрите на него, он очень ровный и стабильный. Ну, вот есть небольшие засечки,